Что-то я этот рейс вообще ничего не снимал. Вот обратно еду уже в Саранск. Вот местами вот такие вот переметы. Ветерок, дорога так-то. Температура 1 градус, асфальт он сырой. Но местами вот начинает переметы. Если подморозить, хороший, лед хороший будет. А и так он это пока не буксует вот так-то. А так ничего, нормально. Снимать нечего, одно и то же, неинтересно. Уж так, может быть, что-то пару роликов, пару видиков сниму, вот, если дорожка там что мести будет. А так, что, ничего, одно и то же все. Погода не хочет, братишка, он в Чебоксарах. А и вот в Ёшке, говорит, там намело вчера. Дороги заметенные все. А так, ничего, потихоньку можно ехать. Ну вот оно тут вон, через это ограждение, вон с поля. Он метет, заметает местами это. А так нормально. Грязь там что летит, блин. Машину в сервис загонял, помыл, блин. 2 рейса, блин, все в хлам машина. Вон все стекла, все, блин, все в грязи. Ульяна, станция Охотничья. Тот рейс вот заметил, вот написано. Здесь вырос отдавший жизнь Александр Матросов. Станция Охотничья, который прыгнул на дзот своей. Александр Матросов. Вон этот знак. Под Ульяновском, короче, парнишка жив. К Ульяновску уж подъезжаю. Вот сейчас заправочка, заедем, заправимся. В Саранске что-то не заправился. Там этот... пересменка у них была. Ждать неохота было. Да помыть надо. Стекла вон, ничего не видать. Вон наша заправочка. Сейчас заскочим, заправимся чуть-чуть. Постоим, отдохнем, потом поедем потихоньку. Так нефть. Ладно, заедем, заправим. Заехал подзаправиться. Погодка, что-то ветер поднялся. Блять, машина в хлам вся. Грязная. Вообще, блин. Так, что? Здесь вон что. Бочка, блин, вся стала. Это дождик был бы, она отмоется сейчас. Песочек махом смоется. Вот погода что. Ураганчик, ветер. Нормально. Вся машина. Заправляем. А чуть-чуть сегодня взяли. 150. Все цело. На месте. Блин. Окна, блин, все вот. Все грязное, надо помыть будет. Сейчас отъедем, сполоснем чуть-чуть. Все, наверное, уже заправились. Вот Ульяновскую область проехал, вот Татарстан заехал. Так меня Татарстан встречает. Дорожка. Переметы, ветер. Сверху уже ничего не видно, вон дорога что. Как-то так. Где открыто, нету ничего.
все закрыты. Где дорога открытая, поле там, переметы. Вот. Лесок. Вот сейчас опять вот открытый участок, опять переметы. Вот все такие. Ничего, нормально так пойдет. Еще ехать можно. Такие как бы. Вот если подморозит, вообще сколько будет. Ничего, нормально. Едем, едем. Муз-ТВ смотрим. За место приемника. Лед голый почти. Сейчас подморозит, и пиздец, жопа будет. Вот так вот. Где открыто метет голый лед. Европа плюсом. И приемник, и телевизор, все вместе, блядь. Зеркало все закидал, ни хрена ничего не видно, блядь. О, Алексеевский район заезжаем. Алексеевский район. Да, уж. Найдет, блядь. Мило уже. КДМки прошли, что-то, блядь, не накидали ни хрена, блядь. Вот сейчас поворот вроде будет. Нет, еще не скоро. Так, так. Не знаю, что дальше там тоже. Такую погоду где-нибудь не стрять бы, блядь. Странишь, хрен тронешься потом. Где в Татарстан заехали, блин. В Мордвах был, блин, в Ульяновской области нормально, а тут он что, намело, блин, надуло. Это вот уже, сейчас надуло. Ледок, занос немножко, он уже появляется. Но кидает, блин. Подметает. Сейчас ночью накатает, тут, блин, качкарник будет, если КДМки не посыпят. Вон сейчас все тут дорога. Это Алексеевский район. Это уже, блин, напарник говорил, что здесь это мело. Он что? Как бы так уж едем потихоньку. Ехать-то все равно надо, тут же не встанешь. Как-то так уж. Потихонечку. А куда деваться-то? Нет, вон что-то сыпать пробовали, или грязь у кого-то отпала. Я хрен знает, что-то еду посередке, что ли, блин. Не пойму. Ну да, вроде где-то посередке еду. Чуть-чуть вот сюда взять надо. О. Он что, уже кочки накатывает, набивает. Тут вон место-то открытое. Вот с поля и дует сюда. Перемет вон полностью. Вот так вот, такие дорожки тут. Алексеевский район. А, оказывается, нет, оказывается, по своей полосе. Вот разделительная появилась. Еще, оказывается, есть разделительная. Вот так, да. Встречайте обновленную подписку МТС Премиум. МТС Мьюзик, онлайн-кинотеатр МТС ТВ, безлимитный мобильный интернет и повышенный кэшбэк на продукты экосистемы МТС. Что долго она такая дорожка, нафиг, уже рука устала сбежать. Долго. Потом еще посмотрим, что будет. Как дорога, еще включу.
Хрена здесь надуло, блин. Поворот вот на Алексеевск-то. Направо Матаки базарные, налево Алексеевск. Так, что там тормоза у нас? Ничего, по снегу-то тормозит там. Нормально еще. Опа, опа, опа. Да, тут хорошо метят у нас. В сторону Альмейска. Так, что там у нас? Пропустим, наверное. Там ничего нет, никого. Вот так, забуксовали еще. Пустите, пожалуйста. Никого нету. О, начинается буксование. Скользко, скользко, скользко. Ого. Он что буксует? Ну ладно, поедем. Скользко буксует, блин. Посмотрим, что дальше будет. Это мы так долго будем теперь сегодня ехать, если такая дорожка будет. Если еще не закроют ее в Чистполе где-нибудь. Он что метет, поземка, хреначит. Буксует, буксует, буксует. Ладно, потихонечку поедем, что ж теперь. Будем посмотреть, как там дальше. Тут открыто вот то, что место. Вот. Все. И кончилось. Асфальт опять пошел, где закрыто асфальт. Снежок он повалил, если вам видно. Поземка, да еще снежок пошел. Будет весело, как сказали. До дома ехать весело будет, весело. Посмотрим, что там дальше у нас получится. Вот после Алексеевска как бы так вот подметает нашу сторону. Ветер с нашей стороны. Только выехал с Алексеевского. Посмотрим, что дальше. Вроде нигде пока никого не было. Поста никакого не было. Немножко стекло протекло. Оно вот местами, вот так-то асфальт мокрый. Это вот то, что с поля метет. И все, а так-то, блин, ну, метет, машина ездит, укатывает. Она немножко, как бы уж скользко встает, конечно, но хрен знает. Пока, главное, не подморозил, как подморозит, тогда еще хлеще будет. Едем, катим, вот там что-то гаишники стоят, что ли, моргают. Или не сюда едут, или туда едут. Что-то там случилось, что ли, блядь. Сейчас посмотрим, что такое. Гаишники стоят вот. Кто-то в кувет улетел, видимо. Авария, авария. Вот и развернула. О, кило-пло, блин, охренеть. Машинёшка еще, ёпта.
Охренеть. Ну, сейчас наступается, да, такая погода, блин. Может, мотануло, может, еще что-нибудь. Да, блин. Чё ж, ну, кто-то или на обгон пошел, или что, лоб, короче, блин. Вот у обоих морды разбитые, блин. Да уж, аккуратно надо, аккуратнее, ребятишки, блин, такая погода. Ладно, едем дальше. До Чистополя доедем, посмотрим, что Чистополь скажет нам. Мало что, лед еще, поземка пошла. Кажется, асфальт. А газ нажимаешь, буксует. Это лед. Черный лед. Как в кино ДМБ. Там тот черный прапорщик был, что ли? А тут черный лед. Вы думали, его нет? А он есть. Вот он, черный лед. Все метет, блин. Вести начало. Ладно, вот, Чистополь объехали. Зеркало закидало уже, блин. Туда вся это идет. Только более-менее видно. Пойдем, все. Там вообще в одном месте хорошо мело. А ну так сейчас и будет всю дорогу. Татарский Сарсаз проехал. Метет всю дорогу. Вот сейчас так и будет вести. Вот где посадки нету, чисто. Где посадок нету, где открыто, фигачит. Вон все зеркало уже закидало, блин. Ветер в мою сторону. Все завихрень сюда. Вот так, так. Не знаю, вам видно, нет. Еще и снег пошел вот. Вообще погода что-то, блин. Ну весна сейчас так и будет. Возьмем-ка вон метет. Едем тихо. 60 вот, а хорош нахуй. Больше газуешь, буксовать начинает. Больно-то что-то нет никого, блин. Только туда идут, со стороны Альметьевска идут, в сторону Чистополя. Со стороны Чистополя нету, я вот один еду. Где машина обогнала меня. Еще еду, тихо-тихо. Нет, вон едет, тот там догоняет. Потихоньку-то едем. Че, блин, как бы так бы уж. Нам куда? Успеем. Главное, чтобы в Ленина пропустили, не закрыли нафиг. До дома добраться. Неохота еще сегодня один день на машине ночевать. Когда пустят, потом хрен знает. Так-то все, и продукты все есть, вон что метет. Еще и сверху сыпет. И сверху сыпет. И поземка хреначит. Вон сверху что. Нет, наверное, не видно. Все равно. Машинка вон догнала, все обогнать хочет, елки. Вон что там летит из-под колес. Зима, пошел. Ну это джиперы. Вот еще один. 0,77 тоже. Все, и машины кончились. Нет, вот метет всю дорогу, так будет. Вон там впереди машина. К Козееву подъезжаем уже. Вон переметы начинаются. Опа. Это да. Он что метет, он что. Ах, хорошо метет. Да. В Ленина бы не стрять точно, блин. Тут стрянешь там. На Вольвах, да? Маленько снег пошел, считай, там замело, холодно дома, никто ничего не скажет. А на команде я в это время, блядь, ехал бы в этот, отвалчик, блядь, из деревни чистить, блядь, в такую погоду, блядь, ебашить. Пацаны там что-то кричат. На Вольво.
Вот, наверное, на Вольво кричит. Вольвочка летит, блин. Он груженый, ему по браунам прошел. Лох только и все, блин. Молодец, пацан, блин. Вот где отбойники, все уже заметает. О, все шишки-то, блин. На встречку аж выкидывает. Где? Женек, с телефона разговаривал, он на дорогу звонил. Что ты говорил там? Ой, вы говорили, маленько погода испортилась, все, в сторону дома. А на КамАЗе в это время говорят, он цепляешь и там... Ну, вон и метель пошла. Вон снег, вот тут на фонарях лучше видно. И метет, и снег пошел. Вон, так вот как-то. Сейчас опять отбойник, опять тут это качкарник, блин, опять перемело тут он, все уже. Вот эти отбойники поставили, от них только заметает, хуже. Блять, пиздец. Кидает все, ёб твою мать. Дурдом, блядь. Да. Весна красна пришла. Да уж. Через телефон не так передает, как вживую. Местами, временами, как дунет, аж хрен поймешь, где дорога, где что, блядь, здесь снег, блядь. Ничего не хотел. Снимать вообще ничего не хотел. А тут, получается, целый ролик будет. Тоже длинный, наверное. Кадры снимаю длинные, блин. Вот уже опять минута с лишним, блин. Ну а чё вот, как ехать? А как-то надо. Херня. Чё вот, едем 60, 0 градусов. Ладно, доедем. Тихо. Куда нам торопиться? Главное, чтобы там братишка еще тоже едет. Ну, их могут закрыть где-нибудь, оставят. Дорогу, если закроют, будут ночевать. Напарник тоже с Казани должен ехать. Вот к Ленина подъезжаем. Он обогрев включил, а то не видать ничего, блин. Вон сзади что там метет. Если вам видно. Вообще метель там. Ветер-то отсюда. Сейчас посмотрим Ленина, что нам скажут. Так вот при освещении это выглядит. Он что метет тут. Дорога. Смотришь так, асфальт, блин. Вон что метет, видно вот на фонари, вот смотрите, видно вот. Охренеть можно. Сзади вон что там. Херня уже тут чуть-чуть скоро благодатная. Там Кузайки, Ямаш, Кузайкина. О, почти дома. Пацанам, наверное, кто там после меня будет идти, блин, наверное, закроет дорогу, если так будет продолжаться. Я говорю, получается большой ролик опять. Не хотел ничего снимать, опять все, блин. Ну вам же надо передать, чтобы вы посмотрели, в каких условиях мы трудимся. Вон что тут как бывает, как метанет. Зиреклы. Вон он подметает. Дороги вообще не видать нахрен. Вообще, вот дальний включил, блин. По более-менее. Там вот еще кто-то идет. Да. Погодка якше. Опа. Обочинка.
чуть-чуть не кусанул, чуть-чуть кусанул, блин. Да уж. Вообще, блин, вот уж к городу подъезжаем. Города не видно. Железнодорожный переезд сейчас будет. Херачит вовсю, блин. Всю дорогу. С самого Чистополя идет дорога такая. В канале рацию проверить. Как принимается? На пятерочку. Спасибо, здесь на дорожке. Давайте аккуратно. Удачки. Города вообще не видать. А тут переезд, надо притормозить. Что-то, блин, не больно-то хочет тормозить он. Нет, тормозит нормально. Нормально пойдет. Эвакуатор куда-то он поехал. Тормозим, тормозим. Там гаишники, что ли, стоят вон. Фуры, видимо, в гору подняться не могут. Что-то такое тут, что-то такое. Опа, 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 опа. Там КДМочка он стоит. Что-то, видимо, кто-то подняться не может. Кому-то КДМ помогает, видимо. Или стоят КДМки просто. Они тут поливают, наверное, сейчас, потому что на подъем хрен кто поднимется. И габаритик стоит, блин. Подняться не может. Гаишники охраняют. Да уж, погодка. Самое обманчивое последнее. Вот что вот тут? Вот каша какая-то. Что здесь? Хрен знает. А внизу лед. Черный лед. Вот так вот. Ну вот, подъезжаю уже. Он все тут. Агропоселок. Ближе к базе подъезжаю. Вон что снег валит на фонари, смотрите. Видно, дорога какая-то. Тоже больно никто нахрен не чистит. Ну, может, не успевают, может, за городом где-то что. Ну, мне ни одна КДМ-ка не попалась. А нет, попались. Там далеко. Но здесь больше не было никого. Вот такая погода, блин, а. Ну а что, в принципе, в марте так, наверное, и будет это. Весь март. Вон города толком не видно. Вон на фонари что метет. Видно по фонарям. А я подъезжаю. Все. Парни еще у меня там остались, блин. Не знаю, когда доедут, как что. А я возле базы почти. Все, поставил большенькую машину. На маленькой машинешке поехал. Дрифтеры тут катаются, блядь. И вот в городе, блин, и то. Вот с трассы, а это в городе вот что метет. Охренеть можно. Вон еще один дрифтер. Вон, блядь, тут ёб твою мать. Это же не автомат, блядь, переключать надо. Ничего не чищено нигде. Охренеть. Блядь.
Улицы нечищенные. Да уж. Погода пришла неожиданно. Метель. Вот такая погодка тут. Для завершения ролика-то вам, блин. Кажется, нам зеленый. Повернем. Ой, бля. О, ты сейчас смотри, кто-то даже. Тут не чищено. Это улица строителей, блин. А что вы хотите за городом, господа хорошие? Вот такой погода, блин. Метет, метет. Хороша погода. Если видно вам на фонарях, что тут метет. Вообще, блин. Это да. В городе такой метель. Снег, буран. Хорошая погода. Якше. Оп, оп. Вон все на фонари, смотрите. Если вам видно. Вон снег как красиво хлопьями идет. Вообще, блин. Да уж. Что-то погодка вообще. Ну, блин, это как уж обычно. Куда летит, блядь? Хлопьями крупными идет. Хороший, блядь. Заляпает дорогу сейчас. Вообще будет.